что мы пригласили студентов художественных вузов, ну и поклонники, любители искусства Даши Намдакова, Эрмитажа и во многих других музеях. И сейчас выставка Даши Намдакова проходит у нас в Якутске. Безусловно, это войдет в историю музейного дела Якутии. Безусловно, это будет таким импульсом для... Очень важно, что Даша Намдаков является собой такой яркий пример художника-патриота, который последовательно проводит мировое пространство с помощью своих ярких эмоциональных образов. Образ намада, кочевника, коренного жителя Дальнего Востока. Но мы начнем не с этого, мы начнем, как неожиданно, с такого вопроса. Расскажите, пожалуйста, что такое... Выставки делать просто пришел, открыл, пришел. Ну, я думаю, что вы осознаете, но я со стороны смотрю, думаю, просто колоссальное искусство, колоссальный уровень. Такие имена, такие произведения искусства, достойные любых музеев мира, Рембрандт, кто угодно. Это все есть в ваших залах. Поэтому мне андражно, я ходил там и думал, блин, вообще имели право вообще сидеть здесь и с вами беседовать. Искренне я вам говорю. По поводу современного искусства. Я бы хотела, конечно же, поблагодарить вас, что вы приехали в наш край и представили такую замечательную выставку. И у меня вопрос такой. Что с центром Маунта? Может быть, это будет нас идти? Спасибо. Простой вопрос. У меня была история, когда я делал давным-давно эскиз на Байкале. Легенда о том, что на дне Байкала лежал череп мамонта, и его выделило волной, и он лежит далеко. Долгое время мы пытались на Байкале его посадить, там татары меня приглашали, куда мы пытались. Немножко разговор был об этом в Якутии, но сейчас мы реализуем с моим другом, партнером на Байкале комплекс, хотим там его реализовать. Там два института московских делают. В одном проекте я со своей командой сделал, уже инженеры считают, как его там реально построить, потому что построить это очень сложно, ветра, почва такая, которая и высота ливня 45 метров. Это оказалось очень сложно. На том месте, где мы собираемся посадить, где-то 20 метров песком. Ну, чисто инженерные. А это все удорожание, в общем, проекты наши собственные, понимаешь, гигантские там высоты и так далее. Ну, у меня партнер крепкий, он очень большой бизнесмен с нашей земли, он говорит, мы с ним совпали о том, что эта земля нам дала все, хочется что-то после себя оставить, а он занимается нефтью, я не хочу после себя нефтяные рынки оставлять. Поэтому пока от этого жизнь дальше не знаем, что судьба покажет. Странная компания, никакая не будет показать просто молодцы. Я бываю гостил в Москве, в Подмосковье. Гостили? Да, у вас дома Бодров старший был тогда. Я тогда предлагал вам свой проект. Я, видимо, хорошо вот. Ну, немногие, наверное, знают, что вы еще были художником-постановщиком и Монгол. Да? И после этого
у вас была возможность еще в кино работать? И вообще вот этот опыт что-нибудь дало? И вообще интересно вам работать в области кино? Ну, я всегда сторонник того, что каждый должен заниматься своим делом. Я не являюсь художником кино, и опыт тоже не дал мне в этом убежденности. Я очень люблю заниматься своим делом, просто в тот момент просто выхода не было. Когда пришли, я сразу сказал, Бодров пришел, сказал, буду заниматься. И мой духовный учитель сказал, если не ты, то будет делать казах. Тебе сам будет казах. Тебе не надо. Приезжай к себе.